Всем привет! Большинство людей, живущих в России, практически смирились с тем, что все известные автопроизводители, кроме Китая, ушли из России. Причем ушли не просто для видимости, чтобы потом по-быстрому вернуться, а скорее навсегда и безвозвратно. На самом деле ситуация неоднозначная. Все это действительно похоже на серьезный исход без каких-либо шансов на возвращение. Но могут быть исключения. Например, нет полной ясности с корейцами. Они вроде ушли, продали завод, но реально могут вернуться в течение 2 лет. Продажа завода Hyundai за 10 тысяч рублей была скорее для того, чтобы обойти санкции, не светиться и работать через посредников. Сам завод работает как прежде и собирает остатки корейских автомобилей, которые в течение этого года должны поступить в продажу. Для этого даже нашелся новый логотип и бренд Solaris, который зарегистрировали еще в 2012 году на российском заводе Hyundai. Первые из России ушли французы. В первую очередь это касается бренда Renault, который имел контрольный пакет акций АвтоВАЗа. Все связи были разорваны еще в 2022 году, а завод Renault Россия перешел в собственность столичных властей. На самом деле уход Renault никак не расстраивает. Ничего толкового для нашего автопрома они не сделали, да и не должны были, потому что если нашим топ-менеджерам ничего не надо, то Renault подавно. Renault все устраивало, потому что они зарабатывали, продавая свои запчасти для Лады и свои не самые лучшие автомобили Renault на дешевой платформе B0. Вспомнить хотя бы Аркану. За этот автомобиль реально стыдно. Единственное, что зашло на нашем рынке, это Logan и Duster. Все остальное можно забыть и больше не вспоминать. Но помимо Renault у нас еще продавались французские бренды Peugeot и Citroën, которые собирались на заводе в Калуге. Завод остановился в марте 2022 года из-за запрета поставки комплектующих. До остановки там выпускали целый ряд разных моделей. В основном это были коммерческие модели и даже японские. На заводе выпускали Peugeot 408, Traveler, Expert, Partner Crossway, Citroën C4, Space Tourer, Jumpy, Berlinga Multispace, Berlinga, Opel Combo Cargo, Combo Life, Zafira Life и Vivara, и Mitsubishi Outlander и Pajero Sport. В конце прошлого года губернатор Калужской области объявил, что завод PSMA Rus возобновляет работу. На нем начнется серийное производство новых кроссоверов. Для начала соберут 48 пробных машин, а полноценное производство запустят в этом году. Кстати, машинокомплекты для них доставляли поездом из Китая, но на тот момент было неизвестно, какие именно машины начнут собирать. Показали лишь фото завода, где было видно шасси, и по формам балки и глушителя эксперты предположили, что это Peugeot 3008 и 5008. Самое интересное, что продажи новых моделей Peugeot начались в России еще до запуска завода. Причем на радиостанциях крутили рекламу, что официальные продажи Peugeot возобновились. В ней говорилось, что французский бренд остается в России, а поставки новых авто продолжатся. Все это похоже на то, что французская сторона решила обойти санкции таким образом. Компания ООО Peugeot Citroën Rus больше не имеет отношения к продаже и поставкам машин, а занимается лишь гарантийным обслуживанием машин, проданных до санкций. Сейчас продажами и поставками новых машин из Китая будет заниматься компания ООО «Автомобильные технологии». Со слов губернатора Калужской области, именно эта компания будет заниматься выпуском новых машин на вновь заработавшем заводе. Компания была зарегистрирована только в марте прошлого года, как раз для того, чтобы обходить санкции. В общем, завод запустили и даже договорились с китайцами на поставку комплектующих, что удивляет. Видимо, сам Peugeot не против, чтобы его машины завозили нам и продавали, иначе бы завод не стали бы перезапускать. Очевидно, что выпускать там будут не по 10 машин в месяц, а гораздо больше. Это говорит о том, что ушедшие производители готовы вернуться хоть завтра, если бы позволяла ситуация в мире. Но обход санкций – это тоже вариант. Теперь о том, какие машины будут выпускаться на заводе. На самом деле, эта информация уже открыта. Первыми встанут на конвейер кроссоверы Citroën C5 Aircross и Peugeot 4008, которые уже активно продаются и завозятся в Россию. В продаже немало предложений прошлого года выпуска прямо сейчас. Видимо, сборка на заводе нужна для того, чтобы хоть немного снизить цену. Новый Citroën C5 Aircross у нас еще не продавался. Была только дорестайлинговая версия, сейчас он выглядит намного круче. Что касается модели 4
4008, то он разработан исключительно для китайского рынка. Давайте кратко познакомимся с каждым кроссовером, что они могут дать по сравнению с китайцами, которые вот-вот захватят наш рынок. Начнем с Citroёn C5 Aircross. Он выглядит достаточно стильно и сделан в привычном корпоративном дизайне марки. Спереди крупный значок марки и двухуровневые фары с раздвоенными диодными линиями дневных ходовых огней, которые переходят в дуги решетки радиатора. На корме крупные стоп-сигнальные фонари и выпирающий неокрашенный бампер. В салоне выделяется виртуальная приборная панель, дисплей мультимедиа с воздуховодами по краям и стильный джойстик АКПП. По габаритам это прям конкурент для Tiggo 7 Pro. У них одна длина 4,5 метра. Мотор бензиновый турбо на 1,6 литра, мощностью 175 лошадиных сил и 250 ньютон-метров крутящего момента. Привод только передний, подвеска спереди независимая, сзади полузависимая. А теперь самое приятное, коробка классический гидроавтомат на 8 ступеней. Китайцы ставят такие коробки только на самых дорогих версиях вроде Majara и Exit VX. Цена у дилеров со всеми скидками начинается от 3 миллионов рублей, не 2 миллиона как раньше. Оснащение не слабое, 4 подушки безопасности и шторка на все окна. Датчик усталости водителя, литье на 18 дюймов, беспроводная зарядка для смартфона, двухзонный климат-контроль, электрорегулировка передних сидений с памятью для водителя, бесключевой доступ, подрулевые лепестки переключения передач и так далее. Переходим к Peugeot 4008. Он выглядит еще круче. Спереди безрамная решетка радиатора, в дизайн которой встроены стильные фары. Они имеют диодные линии в виде клыков. Корма выглядит не менее стильно. Стоп-сигнальные фонари с диодной начинкой размещены непосредственно под задним стеклом, с черной глянцевой планкой по центру. В салоне спортивный руль, планшет мультимедиа, виртуальная панель приборов и оригинально сделанная центральная консоль. Здесь тот же турбомотор на 1,6 литров мощностью 170 лошадиных сил, 250 ньютон-метров с передним приводом и классическим автоматом на 8 ступеней. Подвеска спереди независимая, сзади полунезависимая. По габаритам 4008, также конкурент Tiggo 7 Pro. Длина 4510 мм. Цена у дилеров от 3,7 миллионов. В итоге мы имеем два чистокровных европейских кроссовера, которые однозначно более привлекательны, чем те же Chery, из-за чего и стоят подороже. Осталось подождать, изменит ли цену сборка этих моделей на заводе в Калуге. Французы в такой ситуации могут иметь реально стабильный спрос, ведь других европейских машин с официальной гарантией от завода в России больше нет, а люди, которые хотят ездить на настоящих европейцах, есть. А как считаете вы, пересядут ли россияне на таких европейцев? Пишите в комментариях.